и Комитет э, специальной национальной безопасности и обороны, Рады Украины. Э, значит, приехал я по двум направлениям. С одной стороны, по направлению комитета, с другой стороны, по партийным вопросам. Э, давайте начнем с комитета. Э, существуют социальные проблемы людей, которые возвращаются из зоны АТО. Эти проблемы и лечение, и социальное обеспечение, и адаптация, и выплаты, которые делает государство, которые делает э, местное самоуправление, волонтеры. Э, существуют вопросы мобилизации, то есть существуют вопросы военной промышленности. Наше государство, к сожалению, как я увидел, оно находится очень в очень примитивном состоянии. Когда я был гражданином вне этой системы, я себе представлял, конечно, немножко по-другому. Я думал, что там одни умные, грамотные люди, высокопрофессиональные, и все как часики работы. На самом деле, многие коммерческие предприятия могут похвастаться степенью организации перед государством реально и мотивацией. Первое. Проходит сейчас у нас мобилизация. Значит, хочу встретиться с вами полным обязательно. Во всех регионах разные проблемы. Основные проблемы это то, что выбирают людей, не имеющих время подготовки. Это первое. Во многих случаях а забирают там программистов, забирают юристов, забирают там комбайнеров. А зачастую люди с исковой подготовкой, они остаются вне призыва. Везде в регионах решается это по-разному. Кто-то убегает на сезонные работы, кто-то покупает военкома, а кто-то идет тут служить. Но не всегда мотивированные люди попадают в армию. Бывает так, что человек стоит пьяный на и дрожит, как осенний лист. И понятно, что человек психологически не приспособлен к войне. Но тем не менее он попадает тоже в мобилизацию. Принцип «не хочешь научим, не можешь заставим» он не всегда действует. Поэтому мы сейчас готовим новое ну, изменение закона мобилизации. Стараемся учесть все эти факты. Хотим, чтобы у каждого человека была возможность помочь его но пассивно. То есть это служба альтернативная, прежде всего, и это возможность получить отсрочку а мы сейчас ездим по регионам, я сейчас езжу по регионам, встречаюсь с организациями разными, и ветеранскими, и организациями воинов, а то, с другими своими помами, И мы согласовываем эти изменения. Волна мобилизации, которая сейчас идет, она не последняя. Война, она так быстро не закончится. Ну, прежде всего, потому что она выгодна, к сожалению, многим силам внутри нашей страны в том числе. И пока мы эти силы не поломаем, нужно смириться к тому, что все это будет продолжаться. Поэтому важно, чтобы наша армия стала сильнее, а призыв более справедливым с точки зрения людей. Значит, э, хотелось бы также э, вот это все, так называемые карточки, которые существуют на призывников, и которые зачастую тусуются по кругу. Бывает, что человека призывают, который уже давно в армии, и наоборот, чтобы это все было переведено в электронную форму. Чтобы, как и со списками выборцев, тут наводился порядок. Поэтому я смотрю особенности по местам мобилизации, и работы с призывниками, и работы с теми, кто вернулся с фронта. И общаясь с волонтерами, многие из которых настолько светлые головы, что они предлагают нововведения, которые можно тут же обращать в форму закона и запускать в форму главы. И вот это этот процесс. К сожалению, 23 года он имитировался, сейчас нам нужно за полгода максимум стать упущенным. По социальному обеспечению. Значит, есть регионы передовые вопросы социального обеспечения. Там, где местное самоуправление действительно делать очень много для а, своих земляков. Например, город Кауш, вова область, это Львов. Мы уже за, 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 ну, во время своих поездок описали идеальную ситуацию, как должно местное самоуправление работать с воинами, вернувшимися в САТО. И хотим использовать ресурсы местной самопомощи для того, чтобы по регионам работали с представителями местной власти, используя то, что сейчас выборы, да, они заинтересованы в суетиться. и доводили. Все это хотя бы до среднего уровня. То есть, чтобы суммы увеличивались, которые платят хлопцы местным, чтобы программы трудоустройства заработали, чтобы психологическая реабилитация в каждом госпитале проводилась ну, хотя бы чуть выше среднего уровня. Потому что ездишь по стране и смотришь, как все разнится. Вот Приезжаешь, например, в один регион, там в мраморе, в госпитале, потому что средства, которые поступают в туристические сразу же используются самим персоналом, когда вкладывается в свое дело. А в другой приезжаешь, там все обшарпано. Сразу же понимаешь, что нужно поехать просто, наверное, домой. Ну, в идеале, к начальнику госпиталя посмотреть, а мрамор, скорее всего, у него дома. И местные активисты, они могут все эти вопросы вместе с нами, народными депутатами, кто-то местного совета, исправлять. То есть наша основная проблема, то, что многие люди считают, что ничего нельзя изменить. Они не отстаивают свои права, они не пытаются изучать свои возможности, не связываются с представителями там, народа в разных советах. И, так далее. и поэтому, к сожалению, изменения идут очень медленно сейчас в нашей стране. Теперь по поводу закона Украины про волонтеров и про добровольцев. Сейчас люди, которые пошли защищать родину, не будучи официальными війсковослужбовцами, они, ну, государство может взять за таких війсковослужбовцев на себя ответственность. Что имеется в виду? Если человек пошел в правый сектор, либо пошел в добровольческое подразделение, либо он волонтер поехал в зону на то, был ранен либо э, убит, либо э, просто участвовал и может это подтвердить, там механизм разработок, то государство берет на себя обязательства таких людей, как и за службовцев. Закон это проголосован в первом чтении, сейчас он будет голосован во втором чтении, поэтому мы заранее стараемся силами общественности создать реестр таких людей, потому что государство пока еще этим не занимается. А потом начнем подгонять и государство. Волонтеры у нас сейчас идут все-таки впереди государственной машины, это они готовы на себе. Это тоже одна из целей поезда. Дальше. У самопомощи существует два ключевых комитета. ну, их больше есть еще комитет по IT и международным делам. Но сейчас я считаю, что два ключевых комитета это война и безопасность. И второе это борьба с коррупцией. Что представляют собой эти комитеты? Есть депутаты, которые имеют право законодательной инициативы, которые анализируют законы профильные, поступающие в комитет, и которые имеют право контроля депутатства. Депутатский контроль достаточно очень серьезно ограничен. Ограничен прежде всего тем, что практически по всем вопросам мы обращаемся в прокуратуру и правоохранительные органы. И зачастую получаем тоже отписку. Поэтому очень важно нашим возможности депутатского контроля объединить с гражданским контролем. Есть закон о гражданском контроле за правоохранительными органами государства, за военной организацией государства. Граждане тоже сталкиваются с такими же проблемами, как и депутаты. Во многих случаях публикации в прессе, личное обращение в органы власти не дают результатов. А мы хотели бы в рамках самопомочи объединить возможности депутатов и громады. Сделать так, чтобы если взять пример, что депутатский комитет это мост, дать ему глаза, уши, ноги, значит, руки, то есть в виде местных активистов и нашу наши усилия. Тогда получается, мы имеем возможность поднимать вопросы местной и центральной прессе. Имеем возможности менять законодательство в случае, если оно действительно, в каких-то случаях, несовершенно, и граждане не могут получить от государства то, что они должны получать. Мы можем делать депутатские запросы, мы можем совместно снизу и сверху, гражданским контролем и депутатским, рушить ту систему коррупции, которая сейчас существует во всех сферах. К сожалению, революционным путем это сделать не получилось. Мы ну, упустили свое время в марте, апреле, мае прошлого года, когда, к сожалению, система треснула, мы этим не воспользовались, у нас еще во власти не было. Если говорить про меня, мы тогда старались остановить вот эту э, напасть, которая на нас пошла с востока. Многие были гражданскими активистами, как тоже Егор Соболев. Сейчас мы во власти, в законодательной власти, мы видим ситуацию изнутри и понимаем, что другого пути, кроме как поступательно рушить декоррупционные схемы, заводить больше людей власть у нас нету. Хотелось бы с местной самопомощью, с местными инициативными группами создать систему единого окна, куда могли бы обращаться люди, желающие совместно с депутатами Верховной Рады бороться вместе с коррупцией, работать над усовершенствованием военной организации и правоохранительных органов. Там будет находиться юрист, который анализирует поступающую информацию, отделяет вопросы, которые можно решать на местном уровне, от вопросов, которые можно выносить на, глобальный государственный уровень. То есть целью поездки в том числе является организация совместной работы системы гражданского и депутатского контроля над правоохранительными органами, военной организацией и вопросами борьбы с коррупцией. Это сложная системная работа, но другого варианта нет. Потому что только -то слаженно мы можем действительно что-то изменить и продолжать эту систему демонтировать. Следующее. У нас существует сейчас вопрос, связанный с местными выборами. То есть всем известно, что осенью должны пройти местные выборы. Самокомич в этой вопросе заняла такую позицию, что оно позволяет и поощряет организацию общественных групп на местах, которая является общественной организацией на самопомощи. И дальше те группы, которые действительно будут пользоваться доверием людей, которые будут давать результат в своей общественной работе и которые будут готовы внутренними они будут выдвигать свои кандидатуры на местных выборах. Потому что другим способом менять власть мы не можем. То есть только заходить в органы власти на местных выборах, на выборах парламентских, участвовать в выборах президентских и э, создавать реестр людей, которые готовы войти в МВД, КФУ и наоборот этих людей туда проводить, защищать от системы и делать так, чтобы сеть патриотов постепенно побеждала а сеть негодяев. Значит, и для этого по разным городам мы, как депутаты Верховной Рады, будем помогать инициативным группам самопомощи развивать свою общественную деятельность. Ну, вот как система единого округа. Очень важно также, чтобы воины АТО, гражданские активисты, волонтеры перестали думать, что они могут только на общественных началах помогать государству. Они должны сами стать государством. Поэтому мы очень большие надежды возлагаем на ветеранские организации, на людей, которые полны энергии, пришли с фронта, показав, что они действительно являются защитниками Украины. В том числе эти люди, организовавшие силу, сотрудничая с парламентскими комитетами, будут являться каким-то гарантом стабильности и гарантией того, что государство не пойдет в обратную сторону, не пойдет опять ко временам Януковича. А такая опасность есть. Если вы наблюдаете сейчас за процессами в последующей стране, мы все видим и коррупцию, и опять риторику, появляющуюся непатриотичную, непонятные ситуации на фронте, непонятные ситуации в международной политике, растущий рейтинг оппозиционного блока, усталость народа, все те же олигархи и многие старые негодяи на местах, и на Донбассе, и здесь. То есть изменилось что-то мало. Появился передовой отряд людей после Майдана во власти. Он очень маленький. Но пока государство, пока народ полностью не разуверился, Пока он не устал, а этого добиваются вот эти люди, которые являются пятой колонной, которые являются в том числе представителями России, они добиваются усталости людей. Пока народ не разуверился, у нас есть возможность все-таки процессы, начатые на Майдане, продолжать. Вот такая немножко пространная речь. Я думаю, что, может быть, представители местной самопомощи тоже расскажут о своих планах. И потом, если есть вопросы, готов на них ответить. Спасибо.